Вот такой машинке появился свист. Как будто бы не смазано что-то где-то, но вот здесь все смазано. Машинка New Home LR1622. Ей лет 10, может больше. Принесли с тем, что у нее не переключаются режимы и стежок миллиметровый. Режимы не меняются. Какие бы положения ни ставил, режимы те же самые. Вот она шила правый стежок миллиметровый. После чистки механизма вот этого все стало работать. То есть механизм, причина была в том, что механизм закис, смазка высохла и превратилась просто в клей. Вот на оси рычажки вот эти вот и копир, то есть не работали, потому что не было перемещения. То есть была почищена, отмыта старая смазка, смазана новой смазкой. Смазка И20А, которая для швейных машин. То есть здесь все заработало. Износа машинка почти не пользовались, износа практически нету. То есть все было тоже вымыто. Но грязи не было. Смазка просто была сухая. Смазано. Тоже было все помыто. Покапано, прокручено, помыто. Смазано. Все, что только двигается, везде все смазано. Там шестеренки, там смазка белая была. Которая там какая-то там силиконовая, литиевая. Еще добавил смазки вот такой вот силиконовый силикот с фторопластом. Там пластиковая шестерня, полушестерня и металлическая на оси. Все смазано, машинка была собрана, стала шить, стала переключаться. И вдруг появился вот такой звук. Все режимы сейчас включаются, шьет. Но звук вот именно отсюда. Но там смазка везде есть. Узел не разбирался. Смазался вот так вот. Там тоже сзади вот есть место, где смазать. Все. Вопрос, откуда вот такой звук. Где трет? Непонятно.